Раз, два, эльдас, эльдас. Прием, спокойно. Третьего. Молодец. Дима, не иди в кучу. Дима, не иди в Да, разворачивай, здорово. Дима, не иди в кучу, Максим, подай мне Вот здесь, вот здесь, да. Спокойно.

На скорости бегай. Сам, на скорости убежишь, просто убежишь. Максим, еще и Прием, прием спокойно делай. Ниже, ниже, быстрее. Стоп, Максим, отдал. Максим, отдал. Максим, отдал.

啊！对，我们是，我们是不个。啊！ Бабенюк, возьми мяч Бабенюк, возьми мяч Миша остался, вот Санюк выше пошел Дай Низ чуть ближе, чуть ближе. Могу, на подборе, Миша, на подборе. Давай, сразу. давай, давай. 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 давай.

Это просто катастрофа, как можно смотреть, как можно смотреть, пацаны, как можно смотреть, как играется момент на футбольном поле. Может быть, в нем поучаствовать надо? Сниму. Ниже, ниже. Ниже сразу лифтом.

Миша, Даня! Ставит, миша. Миша. А стенку, Миша, Даня, это ваш засильный последний. Понял? Спокойно, не надо там есть. с другой стороны. Выше, куда? лево, Миша, лево. Ой, право, право, Миша, право, право. левее, левее. Бегай! Максим! Спокойно. Спокойно, да. Дима, давай, Максим, Ты сюда! Твердой! да Твердой! ногу ставь! ставь ногу! Давай, Ты! Даня, два раза его Иже. Макс, не опускайся. Дима, забегай! Давай, давай, Дима, забегай! Дима, бегай, Дима, подпишись, подпишись. давай, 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 давай,

Мах, действует. Быстрее действует. Могу, я... Альдар, а, с игроками. С игроками доиграть плотно четко. Максим, Максим. пишет, Мафи, Да не дайте сюда, ты играть,

Ниже, ниже, лицо, игроков накройте. Накрыли игроков, сама главная. Первый мяч. Добрый. Да, слав.

Сели, сели. Сюда подходим, сели. Сели сюда, говорю, послушали меня внимательно. Ребят, сели. Кирилл. Смотрите, вот вам главных группах есть абсолютно безобразная игра. Нападающие у нас за не борются от слова совершенно. Максим, ты вместо того, чтобы закрыть его, пойти, ты пятишься и его сопровождаешь. Также же делает у нас Дима Тиханович, Вы один в один просто полные нули были в этом матче. Вы в защите, как, как футболисты, что отбирались, что создавали прессинг, вы, вы были два полных нуля. Вы вместо того, чтобы сопровождать, вы давали, меня меня меняется, давали им раскатываться, давали им разыгрывать, не должны были не по идее, забить вам третий гол, и на этом должно было все закончиться. Это было бы правильно. Потому что вы не встречали, вы не встречали так, как надо. Вы встречали первые 4 минуты, когда Дима падал, ты встречал. Диагональная страховка. Второй момент. Это тоже катастрофический и убийственный для меня. Во-первых, вы проиграли все один в один. Давид проиграл... Э, Значит, Эльдар, все, вы ждете соперника, вы ждете, пока он примет, только после этого вы, вы его начинаете встречать. Да надо, да надо встречать на приеме, надо встречать на приеме, надо работать, надо активнее быть, надо быть инициативным. Вы перепуганные вышли э, 9 котят на плоду. вот Вот то, что я увидел. Игра один в один, полный ноль отбор, полный ноль, реализация моментов тай. Э, ну, не привыкать, что ты пустые не забивают и что команда у нас не забивает. Ну, это просто какой-то уже у нас бред. Тебе дали, покати в по угол, все, не вопрос. Значит, и, и самое последнее, вот то, что у меня, у меня вообще, это, это самое плохое, пацаны, вы не доигрываете эпизоды вообще, вы вообще не доигрываете эпизоды. Это нонсенс просто. Вы не доигрываете эпизод до конца. Никогда. Мяч идет, Дима идет пешком. Мяч идет, соперник бежит, ему надо, ему нужно забрать мяч, да, атаку начать и так далее, и тому подобное. У нас Дима идет пешком, сопровождает. Это вообще что? Максим, момент возле твоих. Дима, мяч перехватил, мяч застрял в центре. Ты пешком идешь,

игры. Ну тебе говоришь, Паран. тебе говоришь, Матвей, там жестко ногу, Матвей, играй активнее, играй быстрее. этого не делаешь, ты уже после начали. Кириллу говорил, что ему надо быть со направления, работать больше. Он поддержал эту скорость, не скорость. не Кирилл. не дала, что средняя скорость. От кого ты ну, убежать? Ну, Сыграй, ну, да. Сыграй креативнее. У нас мало бегущих футболистов в команде. Ну вот, ты да. не кого-то, я не знаю, там, там, там с ним видится, со команды ты можешь, но, но ты не можешь отбежать вот этого ну, пацана, он быстро, вот три раза, вот три раза пытался у тебя не получается. наверное, стоит играть в клуб на шестой раз, а, но так не получается, надо быть креативным, не ты мощный, ты мощный, ты старший, ты не быстрый, ты не удачный.